Добрый день, дорогие друзья! Прежде чем представить вам моего сегодняшнего гостя, хочу напомнить, что в пятницу мы отдыхаем по случаю Дня труда, так же, как и в понедельник. Но в следующую среду у нас будет очень интересный гость, который связан с джазом и только что выпустил новый компакт-диск. И я думаю, что мы услышим много хорошей музыки и поговорим об очень интересных вещах, в том числе и о его знакомствах в Голливуде. Не называю пока его имени. Кроме того, впереди у нас в сентябре и начале октября несколько совершенно потрясающих гостей. Это директор Карнеги-холла Клайв Гиллинсон, артистический директор, генеральный директор, который специально приезжает к нам в канун открытия очередного сезона. Немножко попозже к нам приедет куратор, очень важный куратор из Еврейского музея Нью-Йорка, Сьюзан Тамаркин Гудман, которая довольно часто выпускает выставки, связанные с Российской империей, с бывшим Советским Союзом. И сейчас подготовила совершенно уникальную выставку. 21 сентября она откроется в Еврейском музее, а 25 или в начале октября, в начале октября Сьюзан приедет к нам в программу. Впереди для бостонцев радостная новость. Художественный руководитель бостонского балета собирается к нам в гости. Так что, друзья, полно знаменитостей. Одна из знаменитостей сидит рядом со мной и, к счастью, говорит на русском языке, в отличие от этих всех трех, о которых я сказала. Но, кроме того, он играет, он поет, он изучает еврейский фольклор очень много лет, он сочиняет музыку, он руководит ансамблем «Литваки». Вы видели его на наших программах, но сегодня он пришел с новой очень интересной информацией и с новой музыкой. Его зовут Зисл Слепович. И я хочу, чтобы мы начали нашу программу с одного из примеров его музыки и его музыкальной деятельности вообще. Эта запись была сделана некоторое время тому назад в City Winery, где Зисл играет со своими коллегами. Ну, вы услышите, что? Когда я объявила имя вашего ансамбля, вы меня поправили и сказали, что не Литваки, а Литвакус. Ну, а в чем разница? Ну, это название, которое действительно связано с названием общины евреев-литваков. Да. Но это не литваки, можно сказать литвак. Окей, я литвак перевела US. на русский язык. Ну, можно сказать нет. Нельзя нет, ли у нее нет так? перевода. Нету перевода. Окей, Литвак, можно сказать литвак US. Окей, можно вот сказать, так. Можно сказать литвак us, как императив, облитвачьте нас. Теперь я поняла, Можно сказать, природу да. вашего... Можно сказать, что это некий падеж склонения литовского литвакас, литвакус, по-моему, такой винительный падеж. Там. Я не силен в литовском языке, но мне сказали, что это, по крайней мере, так. Так что да, тут это может быть по-разному, но это, по крайней мере, обыгрывает, конечно. Запомните, что ансамбль называется Литвакус, да. или Литвакас, может быть, он может так звучать, нет, именно Литвакус, Литвакус. да. А где ударение?
Литвакус. Литвакус. Да. Значит, Литвакус. Литвакус Запомнили. ординариус. Окей. И вы довольно востребованы сейчас. Вы выступаете всюду. Только что я видела вас на фестивале Культурфест в Музее еврейского наследия, в других местах вы дали собственный концерт, ваша группа, вы отдельно играли всюду. Но у вас довольно большая конкуренция, судя по тому, что я видела на том же Культурфесте. Клезмерская музыка чрезвычайно популярна, музыкантов много, и все организуют ансамбли. Вы чувствуете, что есть конкуренция, или вас это никак не волнует? Я чувствую, что есть наполненность сцены, что хорошо, что здорово, потому что это создает, это залог движения какого-то вперед. Это вот конкуренция, ну, есть, конечно, конкуренция в том плане, что если некий работодатель решает нанять работника А или работника Б, то есть между ними конкуренция. А так я особо конкуренции не вижу, потому что вообще вся клезмерская, идышская сцена, она чрезвычайно нишевая, она очень узка, она очень мала. И если в ней вариться, вот как бы с утра до ночи, то кажется, что вот сколько всех, на самом деле очень мало. Если мы посмотрим на такую растущую большую сцену, как балканская, она намного-намного больше. И в плане самих фестивалей, и в плане количества исполнителей, и их известности, скажем так, для чужаков, да, для неносителей культуры. Понятно. То есть Вот. сербы, болгары. Да, югославская, С другой сказать, стороны, вот да. это очень интересно. Мы всегда замечали, что музыкально это переплетается, пересекается. Румынская музыка, опять же, даже балканская, когда приезжают оркестры или группы. Ты чувствуешь интонации родные, то есть те, которые переходили из клезмерской музыки или пришли в клезмерскую музыку оттуда. Да, это просто некоторое такое обстоятельство историческое, что Все то, жили что в нам тесноте. известно, то, что мы знаем, как клезмерская музыка, и то, что было записано в 20-е годы в Штатах прежде всего, потому что в Нью-Йорк был средоточием звукозаписи вот на эту тему. И средоточием еврейского населения в городе, да. в Америке. Да, и те, кто приехал и играл, они, собственно говоря, сформировали этот репертуар, в том числе на основе румынской, турецкой музыки. Ну, того, что они привезли с собой. Вот эти таксимы, там они, конечно, пришли, таксимы пришли из турецкой музыки, румынской, югославской и так далее. То есть оно просто было территориально, культурно связано, все играли со всеми, были смешанные браки, это там Клезмеров и Лаутари, так сказать, народно-профессиональные румынско-бессарабские музыканты, поскольку они там социально были ближе друг к другу, нежели там клезмерские сын и дочка раввина, например. Это совершенно невозможно себе представить такой брак. А вот между собой они, так сказать, да, и до сих пор вот эти люди играют. Вместе. Их дети, которые потомки этих смешанных браков, они играют, да, вот там в Единце каком-нибудь приедете, вот снимите. Там материал, там интересно, нам до сих пор играют музыканты, все это. Они не понимают разницы между, что такое молдавская музыка, еврейская, одна и та же музыка, что вы имеете в виду. Вот. Я хочу напомнить, что поскольку Дмитрий Зисл очень много занимался, практически всю свою жизнь и продолжает заниматься фольклором, то он знает, о чем он говорит. Вы начинали в Минске. Да, и вы сознательно, в тот момент в Минске было какое-то возрождение интереса к еврейской культуре, еврейской музыке. Откуда, с чего все началось? С кларнета или с учебы, со знаний, с музыковедения? Ну, точно не с кларнета. Кларнет пошел от моей другой страсти, там, так сказать, мечты детской стать оперно-симфоническим дирижером и желание освоить какой-то оркестровый инструмент, поскольку по первой специальности пианист. Вот. Но дело не в этом. То есть в Минске возрождение само по себе не случилось. Это просто была группа сумасшедших, включая вашего покорного слугу, которым не сиделось на месте, которым было скучно и душно жить. Вот. И вот мой покойный научный руководитель Нина Степанская, моя коллега Алла Данцик, которая просто одновременно со мной уехала в 2008 году в Израиль. И стала потрясающей пианисткой. Она была потрясающей пианисткой. Да, но
все годы. И стала великолепно еще, да. совершенно. Я обратила на нее сразу внимание. Она приехала на Культурфест в этом она году была в Нью-Йорк. частью Культурфеста. И те, кто смотрит мои программы, знают, что я о ней специально даже сказала, потому что она просто изумительная Да, совершенно, да. как классический музыкант, и как еврейский музыкант, и как импровизатор, и как джазовый музыкант. Она может все. Ну вот и подвижник тоже. И при этом подвижник, энтузиаст. Да? Там не сиделось. Мы организовали какие-то семинары, какие-то придумали какие-то школы по клезмерской музыке, по еврейской музыке. Там приезжали музыканты со всей Беларуси на один день. Вот, с Джойнтом что-то такое этом, делали, да, там Джойнт спонсировал нам немножко, мы, да, целый день. Приезжает человек вот с пониманием, то, что вся еврейская музыка, это, не знаю, Хава Нагила и 7:40. А уезжает совершенно вот такой вот смятенный, весь раздавленный, всем, ну, в хорошем смысле, уже сыграв какой-то концерт этой музыки вечером, вот с утра до вечера. Мы такие вещи делали. Делал всякий там фестиваль Клезмер-шок в Минске. Был такой 2 дня, прям в центре города. Привезли Майкла Альперта вот из Штатов. Ну, он как раз был в Европе, из Штатов мы его не везли. И ребята из Москвы, там и «Доброй ночи», ансамбль из Питера, Ваня Жук из Москвы, который сюда приезжает тоже, я его вижу на джетлаг-фестах, и не только. Вот, в общем, такой вот круг. Пол Броди, опять же, калифорниец, но который живет долгое время в Берлине, замечательный джазовый еврейский музыкант. Вот, и мы как-то веселились, мы не давали себе скучать. Или вот это самое ежегодное жидовище мы устраивали прямо напротив МВД КГБ. Мне нравится это слово. Жидовище происходит, ну, это искусственное слово, да, по-белорусски жид это еврей, но видовище по-белорусски это шоу. Представление. Отсюда пошел ряд таких новоязовских белорусских слов, как басовище, это фестиваль в ближней Польше, в Белостоке, рок-фестиваль белорусский. Или амбасовище, это слово амбассада, посольство, это выступление, по сути, белорусских музыкантов на территории посольств в Минске. Вот и поэтому, ну ладно, и мы с друзьями, в общем, с Александром Помидоровым и с Юрием Виноградовым в Минске, такие очень тоже активисты, вот, и музыканты, и поэты. И придумали вот жидовище. Очень веселились, мы не давали себе скучать, вот, и, по-моему, это нормально, когда человек себе не дает скучать в жизни. Конечно. А здесь, в Нью-Йорке, вы ведь тоже играете не только со своим ансамблем, и не только еврейскую музыку, и не только клезмерскую музыку. Нет, здесь, конечно, то есть я из ситуации культурной пустыни погрузился в ситуацию культурного изобилия или переизобилия, даже перекормленности такой культурной. Что, конечно, очень круто и здорово, потому что, ну, как бы сам развиваешься, сам видишь совершенно новые круги, контексты, все играют со всеми, есть вот эти, да, закон, так сказать, как по-русски, 6 degrees of separation, да, когда есть 6 кругов. Через 6 кругов люди друг друга знают. 6 степеней родства. Родства. Через 6 степеней все друг друга все равно на земле знают, так или иначе. Вот. И, то есть все играют со всеми, я играю с этим еврейскую музыку, а тот с тем балканскую, а тот с тем греческую и так далее. Доходишь там до чего-то, и тебя в итоге зовут играть там вечер латинской музыки куда-то. Ты приходишь, опа, там какая-то новая музыка, которую я не играл. Замечательно, ты в нее начинаешь погружаться. Вот. То есть я могу рассказать кратко, вот этим летом совершенно было. Значит, мой коллега и мой мастер по духовым инструментам, замечательный Майкл Маннинг, которого знал и любил весь Нью-Йорк, вот, он переехал по семейным обстоятельствам в Калифорнию и устроил прощальный концерт, собрал просто всех там клиентов своих, которые замечательные музыканты, оркестр собрал человек 30-35, и его переложение замечательной классической музыки мы играли, вот, он меня позвал там Копленда концерты кларнетовые играть. Вау! Вот, он сам солировал, ну, классический кларнетист, я на бас бас-кларнете играл, то есть он был бас-кларнетист. Да. И через это, то есть для меня совершенно новая тусовка, потому что вся моя классический мой бэкграунд, он из Минска, так сказать, да, из консерватории. Здесь относительно он есть. А тут я вот вдруг там джульярдские ребята, все там, все профессора, опять же, да, и так далее. Многие имена звучные, скажем. Да. Вот. И потом одна моя коллега, так сказать, по пульту, кларнетистка, зовет меня, вот нужен тоже бас-кларнетист, вот там годовщина смерти Эрика Гарнера. Вот, да, так сказать, афроамериканца, которого задушил полицейский. Вот. И это фандрейзер, и концерт состоялся вот, в центре города, так сказать, около Union Square.
Вот. И собрали лучших музыкантов города. Это Нью-Йорк Филармоник, это бродвейские музыканты, Нью-Йорк Chamber Orchestra. Это просто крем де ла крем, то, что называется, лучшие из лучших. Собрали совершенно бесплатно, пожертвовав свое время, сыграть там музыку Бернстайна, сыграть музыку из Гранта, это афроамериканский композитор. Вот. Ради какого-то дела, во что мы верим, что мы верим, что нехорошо, что был произвол. Мы считаем, там, прав, не прав и так далее. То есть мы за то, чтобы в делах разбирался не полицейский, а суд. Вот. И мы, что музыкант может сделать? Музыкант может выйти и сыграть, поддержав какое-то, так сказать, какое-то дело. И вы это сделали. Я это сделал. Заодно еще пообщались с классическими музыкантами. Да, и сзади меня там волторнистка, там буквально на днях получила место в Нью-Йорк Филармоник, ее пригласили там, и так далее. То есть вот люди, которые так приезжаешь, так посередине выходишь, сказать, с вокзала. На вокзале ты никто и никак не, знаете, как иммигрант с чего начинает, да? Никто и зовут тебя никак. Никто тебя не знает, а потом ты начинаешь общаться с людьми, играть, вдруг ты погружаешься в какие-то круги. Это очень здорово, это увлекательно. Вот. Замечательно. Это очень вдохновляет. Очень вдохновляет. Так что, возвращаясь к вашему вопросу, конкуренция, какая конкуренция? Да, это узкая улица, и, наверное, музыкантов, вообще не только еврейских, любых музыкантов, в этом городе слишком много на квадратный метр или фут, как хотите. Но, с другой стороны, это потрясающая атмосфера, это бурление, это вот это в хорошем, сказать, это рост постоянно, это здорово. Я думаю, что самое время вам сейчас взять какой-нибудь из своих инструментов и показать нам, что вы на них делаете. Да, Мы начнем с кларнета. Да, инструментов у меня здесь, я принес 2, которые прозвучали среди 6 или 7 других на новом дебютном альбоме моего ансамбля «Литвакус» «Райсен». Вот я об этом чуть-чуть позже расскажу. Очень хороший. Обратите внимание, как он выглядит, а потом мы поговорим немножко об этом. Да, я чуть-чуть позже скажу. Компакт-диске, где есть еще и очень интересная информация, которую сам Зисл написал, естественно. Я об этом чуть-чуть позже скажу, просто вот музыка... Поехали. Да. Давайте слушать. Кларнет. Спасибо. Моя Клара. Вы его называете Клара? У всех инструментов, да, есть имена. На котором, да, играю все что угодно, Вебера, да, Моцарт играю на другом кларнете. Ага, там другая настройка. Да, другая настройка на ля-кларнете, это си-бемольный кларнет, ну, в принципе, да. И, кстати говоря, вот на этом кларнете, раз мы уже заговорили там про театр, мы говорили немножко, я собираюсь играть в декабре в оперетте «Золотая невеста» «The Golden Equal» на идиш, которая будет в музее еврейского наследия, The Museum of Jewish Heritage на Battery Place. Театр Фолксбина ставит весь декабрь, вот буквально со 2 или с 3 декабря. С театром Фолксбина вы вообще давно связаны. Все время... Сразу, как только вы появились, да. Они вас позвали к себе, потому что очень счастливым почувствовали, образом. Да, нет, они почувствовали, что вы знаете, что вы делаете, и вы можете как-то обогатить, может быть, даже их музыкальный репертуар, их стиль и так далее. Ну, такое счастливое сотрудничество. Я думаю, что это такое, знаете, как говорится, да, win-win. И вы играете в их спектаклях на кларнете или вот на этой замечательной дудочке, на разных инструментах. А в этом новом спектакле, который они сейчас вот готовят, Golden Equal, то есть «Золотая невеста», да. это
Какая ваша будет роль? А Вы моя будете роль музыкальный кларнетиста, руководитель или кларнетист, и контрактор, то есть я, так сказать, набираю оркестр. А вы набираете группу музыкантов? 15 человек оркестр. О, довольно большой оркестр, Да, это да. серьезно. Это произведение, я о него совершенно ничего не знаю. Это найденное в чуланах Гарвардского университета профессором Майклом Оксом партитура, партитура, в общем, восстановленная по крохам. Это оперетта Джозефа Румшинского, который был известнейшим композитором, писавшим для идышского театра в Нью-Йорке. Он был большой звездой второй Авеню. Где были все театры еврейские. 16 штук их. Да. Вот. И эта постановка шла несколько лет, по-моему, 2 или 3 года она шла, в 30-е, по-моему, годы, вот в то время. Музыка развеселая, сюжет развеселый, такой бомарше просто чистый, там невеста-сирота, вот, у нее, значит, она никого не знает, никто с ней знаться не хочет, а вдруг обнаруживается, что кто-то ей оставил колоссальное наследство. Но просто так, значит, никто, естественно, сразу рой женихов вокруг нее образуется, нужно найти ее маму, которая якобы где-то есть. Вот. И тут, в том числе, среди женихов, такой появляется Фарлав, прямо вспоминаю Руслана и Людмилу, американский жених, который вместо Ханнелла говорит Каннеле, он чинским акцентом говорит по-еврейски. Вот. И он отправляется тоже на поиски этой мамы. В общем, все в итоге все хорошо. И бал-маскарад в конце, и вся мама находится, и они там женятся и так далее. Все это очень смешно. Это, кажется, комедия ситуаций. Поэтому я вспомнил бы, Ну, Маша, замечательно, конечно. Это и здорово. мы всегда Так что любим оперетту. приходите, Очень да. хорошо. Вернемся немножко к вашему вот этому очень интересному компакт-диску. Это первый ваш диск этой группы Литвакус? Да, это первый полноформатный, полноразмерный диск, не считая того сингла, который мы выпустили несколько лет назад с 5 песнями, но это было сказать... А это здесь действительно... Сколько? Ну, дело не в том, сколько. Я вижу, да, здесь 14 Дело не в том, треков. сколько, да. Дело в том, что, да. Дело в том, что, да, конечно, это альбом, ну, во-первых, альбом разных песен. Они, на первый взгляд, очень разношерстные по происхождению, но они вместе с тем образуют одну очень цельную такую вот картину. Откуда вы их взяли? Вы их Некоторые, сами писали? во-первых, написал я сам. Так. Название альбома Райсен на идыш, на диалекте означает Беларусь, то есть белорусская часть еврейской Литвы. Да, всегда есть вот этот самый такой конфуз с названиями Литва. Что такое Литва? Конечно, это не республика Литва нынешняя. Да, это Да, литовское государство. Не Летува, а Великое княжество Литовское, да, которое прекратило свое существование к 17 веку. Там, вот. Но именно там и тогда сформировалась вот это и диалект белорусско-литовский идыша, да, и идентичность. Вот, в конце концов, вспомним известную карту фаршированной рыбы, которую нарисовал профессор Довид Кац, где она соленая, а где сладкая. Вот у нас она там соленая, вот, солено-перченая, чем кисло-сладкое. А кисло-сладкое где? Это Польша, уже Польша. это Польша, да, это западнее. Это просто вот карта. Границе. Да, границы. Карта фаршированной рыбы — это самая гениальная вещь, которая была создана на тему еврейской культуры в последние там десятилетия или полтора. Вот. И часть этих песен, да, значит, я взял, это не стихотворение, даже это поэма Мойши Кульбака, замечательного, но частично подзабытого поэта, родом из нынешней Беларуси, но тогда это была Польша, вот, по-моему, из Ашмян, не уверен, он не из Ашмян, около Ашмян, Воложен, что ли, вот, то, что западная Беларусь, так называем, да, который жил в Вильнюсе, к сожалению, заразился коммунистическими идеями, потому что это в прямом смысле его погубило. Он приехал в Минск, вот, где он поработал, и его убили комитетчики, НКВД, его замучили в подвалах там еще в 1937-1938 году. Вот. Но это был талантливейший поэт, который, да, умел писать вне политики, несмотря на его совершенно агитированность политическую. Писал замечательно. И вот это, понимаете, поэма Райсен для меня, человек, который провел 30 лет в Беларуси, я читал, я плакал. Потому что, ну, зная идыш, я не уверен, что переведена на какие-то языки, очень простым, безыскусным языком написано, ну вот вся соль земли передана, понимаете, вот все тепло земли. Рассказ идет, и там, конечно, и о реке Неман и так далее, о двух семьях, о белорусской и еврейской семье, которые живут вместе, которые совершенно
да, они там соблюдают разные обычаи и традиции, но они принадлежат к одной земле и к одному, так сказать, локусу. Вот. И там происходит некая любовь там, между, так сказать, Детьми, там, конечно. детьми, да. И вот этот самый там Антось, это папа этой девушки белорусской, в которую влюбляется еврейский юноша. И он им на своей почему-то бандуре, правда, может быть, это потому что для рифмы подобрал шпилавден бандуры. Вот, он им поет историю, стародавнюю историю о аристократии Кревер Дукес, у которого было 2 дочки, а на конюшне служил значит, Шалопай некий, значит, Дмитрок Скоруля по прозванию Шалопай. И он обрюхатил этих 2 девиц, и этот самый Кревер Дукес за ними пустился вскачь, и, так сказать, все его All the King's Horses and All the King's Men, за ними, так сказать, погнались, но, естественно, этого Шалопая они не нашли. Вот, в общем, он рассказывает такую притчу, и эту притчу я взял и не написал музыку. Вот. Этой Музыку к одной песни, многих песен? Одной песни, одно стихотворение. Ага. Я хотел, сказать, зароднить какое-то зерно. Я всегда, сказать, знаете, как бы, если вы посмотрите на творчество любого художника, ну, человека искусства, да, художника в широком смысле, оно как бы продолжает само себя. Из картины в картину, из спектакля в спектакль, из альбома да, и так есть далее. повторяющиеся мотивы. Нет, развитие какое-то, да, возьмите, конечно, кого хотите. Абсолютно, это логично, так должно быть. Да. Вот, так что, конечно, я какие-то для себя зерна закинул на будущее здесь. Окей. Вот, но здесь было частично материалы тех экспедиций, которые мы с Ниной Самойловной ездили, песни. Здесь частично музыка из коллекции Софьи Давыдовны Магет, которую я совершенно был счастлив найти в Пушкинском доме в Санкт-Петербурге. Мы вот открываем эту музыку евреев и литваков. еврейских песен. Еврейской музыки, песни, клезмерские наигрыши, хасидские нигуны. Но это единственное, одно из немногих свидетельств звуковых записей музыки литваков, собственно, которые нам дает представление, понимаете, Когда была зачем эта коллекция сделана? 20-30-е годы. Она и Береговский, вот тогда, но Береговского белорусские материалы все практически погибли. А тут была возможность послушать, как же звучит, как же в реальности звучало. Понимаете, ноты ведь ничего не передают. Ничего не передают. Когда ты слышишь, когда тебя поют с этими полесскими загуканиями на идыш, Да. я сидел вот ошарашенный вот в этом кабинете Пушкинского дома около физгармонии Гиппиуса. Вот я сидел с этими бобинами, я сидел, вот, на которые, естественно, уже не фоновалики мне крутили, на бобинах дали послушать. И я нотировал это все, и я был ошарашен, понимаете, потому что это музыка, которая принадлежит этому месту. Потому что там так пели все, потому что так люди поют на болоте. Евреи, белорусы, русины, не имеет значения. Так звучит болото. Поэтому, когда я готовил этот диск, я попросил белорусского мастера Тодора Кашкуревича, ныне здравствующего и долгих лет ему, 100 лет, сделать свирель такую, которую он тоже делал для многих моих коллег, которые играют белорусскую этническую музыку, Старые Ольса, например, группа, да? Ну не только они. Вот такая свирель, он сделал мне 2 свирели в разных строях, и оно зазвучало действительно и по-еврейски, и по-белорусски, по-литвацки, по-нашему. Знаете, вот когда я начинаю играть вот эту мою песню на стихи Мойши Кульбака, «Отазей, хей-хей», вот так, и... Понимаете, вот начинаются вот такие вот почти волыночные такие звуки, да, и вместе с еврейским словом, и вместе с еврейской интонацией, вот, или фрейлокс мы играем, такой из коллекции Магет. И вот эти вот вскрики, Да, да? вот эти, они совершенно принадлежат, так пели, так играли люди. Дима Зисл, Дмитрий — это его первое имя, для тех, кто не знает. Зисл — это его здешнее американское идышское имя. Да. Но я хочу закончить первую часть нашей программы фрагментом из вот этого самого компакт-диска. Дайте нам, пожалуйста, посмотреть и послушать эту прелестную песню, которая, вот он нам прокомментирует, что там в ней рассказывается, поется, играется. Да, это, собственно говоря, фрейлокс и коломейки из коллекции Софьи Магет. И это презентация нашего альбома в Центре еврейской истории, Center for Jewish History в Нью-Йорке. Вот
как раз вы играете на этой дудке. Я как раз играю на свирели. Да, вы играете на этой дудке. Много бурдонов, очень много этих множественных звучаний, это очень типично. Пора уходить на рекламную паузу. Мы после нее вернемся, ответим на ваши вопросы. У нас есть еще очень интересная запись, и Дима поиграет, и есть о чем поговорить. Не уходите. Еще раз добрый день, дорогие друзья. Я напоминаю, что в гостях у нас Зисл Слепович, который многим из вас знаком. Если вы смотрите постоянно нашу программу, он бывал в разных программах, в том числе и у меня был, но это было уже 5 лет тому назад. А в других программах он был 2-3 года тому назад, но сейчас за это время у него очень интересно развилась его музыкальная деятельность, она стала еще более широкой и разнообразной, о чем нам говорил он в первой части нашей программы. Она включает работу над новым спектаклем с театром Фольксбине, и этот спектакль, как мы вам уже сказали, в декабре появится в Нью-Йорке. Театр Фольксбине, и это важно запомнить тем, кто живет в Нью-Йорке, в декабре будет выступать на сцене зала музея еврейского наследия, это Battery Park City. Это там, где проходили многие события Культурфеста нынешним летом, и там сейчас будут идти спектакли этого. Но это будет только в декабре. А пока что Зисл и его группа Литвакус сделала очень интересный диск, фрагмент из которого мы только что слушали. Наш гость немножечко играл и показывал, как это должно звучать. Здесь очень интересная обложка. Обложка, которая сделана другим замечательным белорусским человеком, живущим теперь в Париже. И опять же, тот, кто смотрел мою программу в прошлые годы, наверное, помнит его. Это Борис Заборов. Борис Заборов – выдающийся художник, который по просьбе Зисла сделал вот эту обложечку, причем обложечка эта изображает, ну, такой вот довольно унылый сельский белорусский пейзаж. Что-то такое белорусское, породца какие-то, вдалеке какая-то башенка, то ли церковь, то ли что-то такое лесистое. Ну, да, справедливости ради сказать, что, конечно, Борис Заборов не рисовал специально эту картину для меня. Эта он картина, обдал ее. Да, он разрешил, он сказал, выбирайте, что сказать, хотите, прислал несколько вариантов. Это картина 2006 года. А альбом, кстати, оформлял замечательный нью-йорско-грузинский музыкант Илюша Цинадзе, который также замечательный дизайнер. Я когда увидел его работы, я сказал, я хочу с ним работать. Вот, это, конечно, то есть он сделал эту черную рамочку, да, он сделал темно-коричневый, да. Да, да. Всю обложку полностью мы с ним, сказать. Вот, но, безусловно, он воплотил саму идею альбома. Это все наша задача, да, это вот материал, да, вот фольклорные какие-то образцы, еще что-то, да, это поместить это в рамку, бережно, бережно поместить в рамку, красиво. Поэтому здесь рамка. Это рамка, в этом буклет он вынимается, буквально вынимается. Мы искали, только 2 компании в Америке нашли, которые это сделают, такую обложку, который выскальзывает снизу как буклет, а так он вставляется как картина в рамке. Мне кажется, это как передает идею. Но, да, конечно, вопрос. Да. Вы только что мы показали одну из песен. Да. Ну, вы сказали, что там это ведь не только инструментальная музыка, это песни. Это песни, да. Это песни. Кто поет? Я пою. В основном. Где-то в припевах все мои коллеги поют. Вот.
Да, но еще история, в общем, с Борисом Заборовым, конечно, длинная и интересная. Я постараюсь... У вас может быть, семейные у меня связи. семейные связи, буквально. Дело в том, что моя мама по профессии редактор и переводчик, и в то время, когда она носила меня, так сказать, под сердцем, она работала над переводом сказок Оскара Уайльда на белорусский язык. И это издание Вот сейчас издатель- находится в и моих это- руках. Да, это Посмотрите. издание, оно, кстати, было русская версия, вот это белорусская версия. И это была последняя работа Бориса Заборова в Советском Союзе перед тем, как он Уехал. оказался во Франции, в Вот Париже. теперь я хочу, уже в чтобы вы 79 году. полюбовались, потому что это редкая книга. И Да, красота иллюстрации необыкновенная, совершенно конечно. невероятные. Невероятные. Напоминаю, что это иллюстрации к сказкам Оскара Уайльда. Я думаю, что многие из вас эти сказки волшебные, изысканные, очень хорошо знают. И очень хорошо, что Заборов, он здесь никому не подражает. У него абсолютно свой взгляд. Он не подражает ни английским современникам Уайльда, прерафаэлитам и прочим. Вот еще один Это, очень это интересный такой сад диптих. Волота, как сад великана. Это иллюстрация сказки «Сад великана». Вот. Так что вот моя мама, Моя- Ирина ваша мама- Идельчик, Ирина Слепович, переводила эту книгу. А вот Борис еще- Заборов ее оформлял, очень, так сказать, тоже Она поддерживала по-отечески. отношения с Заборовым. Да, как да, вы очень его- по-отечески ее курировал, так сказать, поддерживал, так сказать, и ругал и так далее. В переводах с Ну, русского, как-то, ну, я не знаю, в общем, у них как-то, так сказать, такой творческий коллектив там. Не только они, конечно, все, Вот весь еще. творческий коллектив, Я просто который... не могу остановиться. Я хочу, чтобы да. все видели эти изумительные Но суть в том, что, работы. конечно, я вырос с этой книгой, и для меня это было очень семейной легендой. И когда мы стали работать над этим альбомом, я, конечно, стал думать про оформление, и я сидел, я был поражен от этой мыслью, чего я думаю вообще? Конечно, Борис Заборов. Я пошел, конечно, вот эта картина, вот, пейзаж 2006 года, можно сказать, что это не типичный Заборов, что это не самый типичный Заборов, да, не тот Заборов, которого знают многие. Хотя он Судя по цепляет палитре, сразу, он я цепляет. сразу узнала, да. Когда меня американские друзья спрашивали, а кто оформляет, чья картина, что, я говорю, сгуглите имя, поищите в интернете имя. А они искали, они были все сразу, конечно, он цеплял всех, конечно. Хотя не эта картина выскакивала первой, конечно. Мы ему передаем большой привет. Да, привет и Мы благодарность желаем ему его и здоровья его и жене счастья. Ирине. Да, спасибо им большое да. и за эту поддержку, и за то, что они делают. И я надеюсь, что, может быть, какая-нибудь выставка Заборова все-таки приедет сюда, в Нью-Йорк, потому что он Очень вполне хочется этого надеяться. заслуживает. Несколько лет тому назад он здесь был, представляя свой каталог полный его работ, но я думаю, что с тех пор он еще очень много чего интересного сделал, надо делать новый каталог. Безусловно. Наверное. Кстати, как мы с ним нашлись, это совершенно тоже фантастическая история. Я был на гастролях в Европе несколько лет назад, и последние несколько ночей я джемил, так сказать, играл джаз в парижских клубах. И вот совершенно случайно мы на сцене оказались с его сыном, который талантливейший композитор, и авангардный композитор, и джазовый музыкант Кирилл Заборов. Вау! И вот я это потом, здорово. вот это совершенно просто вот, вдруг я из Голландии полетел в Париж на 3 ночи, какую-то ночь играю в каком-то клубе Ля Бельер, по-моему, где-то, значит, и вдруг, вот, и смотрю, человек там по-русски в том числе говорит, как тебя зовут? Там, Кирилл ничего себе. Заборов. Он потрясающий композитор и музыкант джазовый. Я был совершенно поражен, конечно, ничего себе. Вот верь после этого в совпадение или нет, в случайности точнее. Да, и кроме того, наши везде. Наши, Друзья, да, 201-461-1384, программа скоро закончится, 20 минут, осталось даже меньше до ее завершения, поэтому я думаю, что вам самое время начать звонить и задавать свои вопросы Зислу Слеповичу, у которого, как вы знаете, есть на каждый вопрос целая история, ему есть что сказать. Мы это видим. Но, кроме того, я бы хотела, чтобы он еще немножко поиграл. Если можно, Да. а вы пока... Знаете, будете- может быть, я не сыграю, я спою. Давайте. Раз вы Давайте, говорили про это пение, очень- это такая хасидская белорусская песня, которую очень люблю, макароническая, такая многоязычная. Она по-белорусски в основном идет. Как интересно, хасиды писали на белорусском языке. Ну, не писали, конечно. Пели, ну Да, да, пели. они Ну, пели, они пели, конечно, сочиняли. Это по-украински, устное народное по-белорусски, творчество. по-русински, Вы конечно. хотите сказать, что это устное Да, творчество? устное творчество. Она да. передавалась из уст в уста. Да, и заканчивается она на Лошен Койдыш, на иврите. В общем, песня про тоску по земле, по святой земле. Вау, поехали. Вот.
Батька, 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 викопіти нашу матку, вибудуйте нашу хатку. Без хатки не будем, без матки заблудим. Авромулю, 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 старушак ти наш. Як же ви не ходите, як же ви не просите, як же ви не молитеся Пану Богу за вас, за нас. Як же нас освободили, як же каб же нашу хатку выстроили, кабы с голос выводили, леярцейну проводили, леярцейну. Это совершенно поразительно, когда вот ты чувствуешь просто с каждой жилкой вот эту связь Абсолютно, белорусского абсолютно. и идышского. Я на этих И инструментах как- разговариваю на идыш просто, и по-белорусски на идыш. Это Да. все инструменты, в том смысле, как инструменты передачи, инструменты Это еще одно артикуляции. свидетельство того, как еврейский народ, где бы он ни находился, он сохранял сам себя, но при этом впитывал очень органично и перерабатывал то, что было вокруг Он всюду него. становился местным, тутейшим. Да, Всюду, всюду, да. приходилось, хотя говорили в гетто, они себя изолируют, и правительство изолировало, власти, законы Было и изолировало, такое, это правда, да. церковь изолировала, Да. а люди Да, взаимодействовали. это правда. Люди все жили все со всеми. Да, Людмила из Нью-Джерси, говорите. Доброе утро. Доброе утро. Я, к сожалению, не услышала имя. Я прошу его сделать потом, конечно же, в этом самом на Покажите нам, экране. пожалуйста. Но Жуляны, Минск, это перческая культура, это смешанные семьи, смешанные браки, белявские, беседы романовские, самец, и я хочу спросить, конечно же, это замечательные голоса. Как вы относитесь, Дмитрий, к цимбалам? Вы говорили, мне недавно привезли из Башкортостана курай. Я Да. люблю этническую Да. музыку. Да, конечно же. А вот цимбалисты, известные в Беларуси, они, конечно, есть. И я вас прошу немножечко это озвучить. Окей. Спасибо вам Спасибо. большое, Майя, за гости. До свидания. Спасибо вам за цимбалы. Цимбалы мой любимый инструмент. Зисл Слепович, для тех, кто забыл, Да. как Да, его меня зовут зовут. Зисл. Зисл Слепович. Слепович. Запомните это имя, можете его тоже прогуглить. Так вот, в моем минском ансамбле у меня играла замечательная цимбалистка Татьяна Кукель, которая до сих пор живет в Минске. И, конечно, цимбалы — это очень важный инструмент и в еврейской, и в белорусской музыке. И это вообще такой всемирный инструмент. Мы цимбалы в том или ином виде видим по всему миру. Да? Это дульцимер, сантурии, сантуры, все что угодно. И вы в древнееврейской музыке было Я не что-то знаю, как похожее древний, на понимаете. цимбал? Я оперирую, я этномузыколог, я не оперирую мифами, я оперирую записями и фактами. Вот. А записи и факты говорят о том, что играли вместе в ансамблях, струнных цимбальных ансамблях. И профессор Инна Дмитриевна Назина оставила несколько десятков записей, где белорусские цимбалисты и скрипачи играют еврейские наигрыши. Вот. Поэтому, конечно, и цимбалы потом такой богатый инструмент, по звуку очень богатый, гармонический инструмент, да, позволяющий играть там. То есть, конечно, это важнейший инструмент в еврейской музыке. И в Венгрии, в Польше, в Беларуси там разные цимбалы, но на любых местных цимбалах евреи, конечно, играли. И мы в литературе встречаем Янкель цимбалист, да, в Пане Тадеуша. Вот. Я И думаю, что это есть и в Библии. Цимбалы упоминаются в Библии? Там в Библии упоминается кинор. Понимаете, кинор это кинор. что-то Это другое? скорее ближе к арфе. Вот. То есть Сантур, родина Сантура — это Иран. Как бы прародина. Да? Это Ассирия, Вавилон. Вот. По крайней мере... Ну, опять же, поскольку они все жили инструментоведы, очень близко, Ну, они могли распространились по это всему миру. всё, Нет, позаимствовать? нет, конечно, цимбалы в Восточной Европе, в Польше, в Беларуси известны, по крайней мере, 16-17 века, если не раньше. Вот. То есть мне когда-то пришлось преподавать в консерватории инструментоведения, вот и как раз об этом говорить. Цимбалы всегда моя любимая глава, такой потрясающий инструмент. Замечательно. Теперь, где можно вашу группу
То есть в вашей группе, вот в Литвакус, Да. для этого вы собрали эту группу, или они выступают с вами постоянно? Насколько это постоянный состав? Мы постоянно выступаем. У нас, то есть бывают ситуации, конечно, замен, но бывают люди творчески гастролируют, не дай бог кто-то заболел, еще что-то. Но у нас постоянный коллектив, у нас совершенно сотворчество. И какие музыканты входят? Крейг Какие Юдельман на скрипке, вот, которого вы видели, потрясающие бурдоны играет. Он известный, молодой, но уже очень известный исполнитель американской фолк-музыки, выпустивший свой альбом на Smithsonian Folkways. Вот. Это Тейлор Берган Крисман на контрабасе. И Джошуа Кэмп на аккордеоне, который даже композитор и бродвейский музыкант. И с ним, с Джошем и с Тейлором мы встретились, собственно, в оркестровой яме Фолксбина. Мы первый спектакль «Гимпл там», «Гимпл простак» по Зингеру в 2008 году. Это Сэм Вайзенберг на барабане. Сэм, который со своим братом Джои Вайзенбергом, в том числе, среди многих их талантов, они делают барабаны. Вот. Человек потрясающий, рацио нашего ансамбля. Рацио и организующая сила, Сэм Вайзенберг. Вот. Но мне доводится сотрудничать с потрясающими другими музыкантами, и с Майклом Альпертом, который для нас, конечно, учитель, ментор во многом, и Даниэла Рабани, которая молодая, замечательная актриса, телеактриса, киноактриса, театральная, конечно, актриса. Вот мы с ней как раз будем в конце октября в Национальном идишском книжном центре выступать, National Yiddish Book Center в Амхерсте, в Массачусетсе. Кстати, друзья, хочу также вам сказать, что директор этого книжного центра тоже собирается к нам в программу. Да, совершенно удивительный человек. Я просто предвкушаю встречу с ним, но это будет уже в ноябре. Так что вот он вам про нас расскажет в ноябре, как мы сыграли в октябре. Это точно. Мы у него спросим. Если больше не о чем будет спрашивать, мы его обязательно спросим. Но вообще книжный центр в Амхерсте — это совершенно это отдельная тема, место. конечно. Это центр еврейской культуры сейчас в Америке. Просто он сместился в Амхерст. Я думаю, что исполнительская культура — это здесь, но изучение это там. Конечно. Это, конечно, туда там. нью-йоркцы все едут, там все да, едут. И там фестивали постоянные, и вы там тоже будете выступать. Вот я туда впервые поеду. Да. Ага, ну я вам желаю удачи в этом. Спасибо Где большое. можно в Нью-Йорке вас услышать в ближайшее время? У вас есть какое-то расписание? Самое ближайшее время у нас как раз нету в сентябре. У нас сентябрь такой разъездный месяц получился. Но в октябре мы где-то будем, то есть мы еще не запланировали, но где-то будет. Я предлагаю просто подписаться на нашу рассылку. Мы где-то раз в месяц посылаем такое письмо, бюллетень на litvakus.com. Очень легко, друзья, запомните, пожалуйста, Litvakus. Как litvakus.com. Да. .com. И .com. Наберите все, можно это и там и на заглавной странице в свой email ввести можно. И мы где-то раз в месяц будем присылать информацию о наших грядущих событиях. Кроме того, вы можете пойти на сайт Слипович. dmitryslипович.com. В одно слово. Дмитрий как пишется? DMITRI. I на И конце. Слипович и Слипович. TCH. Подряд все идет, без всяких Да, что проще Литвакус сгуглить на самом деле. Да, Литвак легче. Литвакус, да. Вот. Пойдите, посмотрите, послушайте, это будет очень и очень... Еще осенью, между прочим, хочу пригласить, в Культурфесту я написал детский мюзикл «Король Хелма», «The King of Helm». Он на английском языке, он профессиональный спектакль, но и для детей, и их родителей, дедушек и бабушек, где-то на час продолжительности, чтобы детки не устали, это очень интерактивно. И на Культурфесте мы его в Abrams Art Center мы его играли, это отделение folksbine.ru, так называемое, для русскоязычной, условно говоря, для русскоязычной публики, хотя спектакль на английском, и вот вместе с продюсером этого, так сказать, Folksbine.ru Аней Зицер и с Герой Сандлером, который является режиссером спектакля, и Алексом Рябым, который мой со-аранжировщик этой музыки. Вот, в общем, такая классная история про современного мальчика, живущего в современном Нью-Йорке, который вдруг попадает в книжку, вообще реально совершенно ему непонятную, незнакомую, в Хелм. Город странных мудрецов, странных королей, королей мусора, королей цветов. Хелм — это очень известно, это как бы
Это история известная. Да, это сюжет, который Откуда возникает вы его во многих. взяли? На самом деле история основана на стихах Овсея Дриза, Шики Дриза. Вот, В теперь я переводах вспомнила, откуда я это всё частично помню. с идыша, частично с русского, который сделал Майкл Леон. Вот, и Борис Зильберман написал сценарий, вот, и у нас такое сотворчество совершенно потрясающее. Веселый спектакль, развеселый. Я в нем Когда не он играю, был, но его можно посмотреть, в октябре где-то будет он идти, скорее всего, или в Музее еврейского наследия, либо в Эйбранс арт-центре. Вот. Следите за рекламой, подпишитесь либо на Folksby на мейлинг-лист, либо на мой список рассылки, который я вот раньше озвучил. Это, опять же, для детей, родителей, это всего на час, очень веселая такая. Мой первый мюзикл, который я написал. До этого я я писал вас всякие поздравляю. другие формы, а мюзикл вот. У нас звонок от Суламифи из Бостона. Говорите, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте, Слами. Так, радость огромная. Страшно люблю еврейские песни. Мама моя пела всегда еврейские песни. Слушаю с огромным удовольствием ее песни, у меня записаны. Слушаю еврейские песни грустные, а веселые такие, что ноги сами танцуют. Но у меня вопросы такие. Есть ли у вас связи с еврейской консерваторией в Бостоне? Второй вопрос. Знаете ли вы песню, сочиненную Михоэлсом, которая на русском и еврейском языке начинается со словами «Агит Морген Фейги Сосе»? И третий вопрос. Знакомы ли вы с песенниками Зиновия Ароновича? Забыла его фамилию, я думаю, вы знаете. Кисельгофом? Который был в 1937 году арестован, и которого я видела, и который вышел из тюрьмы в 1939 году. Всего доброго. Назовите еще раз слова песни, которую, как вы считаете, написал Соломон Михоэлс. Возле сторозой особенное, возле сторозой особенное, а Гидеон, Иосиф, замеразую удобное, а Гидеон, я знаю все, вот все. Я понял, я услышал, Спасибо. я расслышал песню. Ну, замечательно. А главное, что микрофон поднял. Вот Да. это что хорошо. Спектакль. И, во-первых, я не очень Еврейский понял. консерваторий в Бостоне, помню, я да. даже не знаю, есть ли она. Я думаю, что то, что Суламиф имеет в виду, я подозреваю, я додумываю, наверное, это ансамбль под названием Klezmer Conservatory Band. Да. Да. Под управлением Ханкуса Нецкого. С Ханкусом я и знаком, и сотрудничал, и многократно. С ансамблем тоже мы, то есть со всеми музыкантами мы знакомы. Ну, то есть, вот, кстати, скрипачка, которую вы видели в самом первом музыкальном отрывке, Она была она участница Klezmer позаимствована Conservatory. оттуда. Позаимствована Ну, мы с ней была. играли в мюзикле, просто как-то я ее знал вместе. Мы, так сказать, вместе работали. И да, но с Ханкусом мы сотрудничаем, и я очень, опять же, горд этим сотрудничеством, рад ему. Он меня, так сказать, попросил сделать аранжировки для проекта с Ицхаком Окей. Перльманом. Окей, делал второй тогда. вопрос. А то у Вторая нас времени не будет. песня, насколько я понял, она совершенно народная песня. Она собрана могла быть с Кисельгофом, Зиновием Ароновичем Кисельгофом в том числе, но это макароническая песня. Да, она мне знакома. Да, Вот, ну, и как бы Соломон Михоэлс, наверное, ее пел, но это не значит, что он ее прости. сочинил. Стоп, что второй вопрос был был. про Михоэлса, да. Да. Да, он ее не сочинил, это совершенно народная песня. Вот. Да, нам мне знакомо, мне пели люди. Поскольку вопрос про Зиновия Кисельгофа, Зиновия то Кисельгофа, я думаю, что да. вы должны несколько слов, буквально на 1 минуту, не более, сказать, кто он был, потому что далеко не все знают. На 1 минуту. Зиновий Аронович Кисельгоф был композитор, музыковед, был участником общества еврейской народной музыки, которое существовало в активном своем виде в Петербурге, Петрограде с 8 по 18 год. Там это ученики Римского-Корсакова, воспитанники и так далее. Вот. Это была очень Он важная остался... группа, кстати, тогда еврейских композиторов. Занимался фольклорными экспедициями, ему принадлежит запись, собственно, единственная запись, кстати, с того времени евреев-литваков, это хасидские нигуны из Витебска. Это запись начала 10-х годов, она издана на диске в Киеве была. Вот. И, к сожалению, то есть после революции часть людей, там, саминские, прочее, они разъехались, кто в Америку, кто в Палестину, а Кисельгоф, к сожалению, остался.
Вот, и его постигла печальная участь, которая постигла и Мойша Кульбака. Вот, его в том же кровавом 1937-м его замучили в газостенках НКВД. Вот. Но, да, безусловно, это крупнейшая фигура. Да, да, конечно, он мне известен, и нужно делать все для его популяризации. Вот. Кстати говоря, другой участник общества еврейской народной музыки, Лео Цейтлин, было два, кстати, Лео Цейтлиных. Вот один из них скрипач. Диск с его музыкой только что и вышел в Питтсбурге. Арон Зелькович, мой добрый знакомый, виолончелист и вдохновитель, организатор фестиваля еврейской музыки в Питтсбурге. Вот, он записал этот диск, издал его на лейбле Naxos. Известно, вот, так что вот обратите внимание, кстати, это очень примечательная запись. Ну что ж, друзья, нам скоро пора прощаться. Я хочу напомнить о компакт-диске, который называется Райсен, «Райсен». The Music of Jewish Belarus, музыка еврейской Беларуси. Да, на нем 16 песен в исполнении ансамбля «Литвакус» и Дмитрий Слипов. 14, ну кто вам считает? Это, 14. да, 14. Извините, вот именно, кто там считает? Да. И некоторые из них такие большие, они как будто две. Диск можно послушать бесплатно в интернете, но можно скачать за небольшую денежку, поддержать ансамбль. Вот. И я думаю, что это будет очень и очень хорошо. А мы заканчиваем нашу программу еще одной песней из этого диска. К тому же я уверена, что она приведет вас в хорошее настроение. Играет ансамбль Зислава Ура. Чуковича «Литвакус». Thank